К нам зашло письмо, что мы не можем капитализировать банк. Да. А, ну, что мы будем с этим делать? Ну, ничего, это следовало ожидать, то есть вы не можете капитализировать, потому что акции заблокированы. А, поэтому... Ну, мы же собрание проводили до того, вы были санкции. Понятно, собрание, да, но сейчас актив заблокирован, ну, мы же с тобой это обсуждали, то есть сейчас вопрос просто, ты говоришь, что, возможно, вы там пытались как-то из... изменить этот указ, но я так понимаю, что не получилось ничего. Нет, просто мне нужна ваша позиция, понимаешь, мы сейчас банк хотим просто на ровном месте просто утопить тот, который был нормальный, и потом Можем иметь у нас сейчас объединено всю банковскую группу. Мне хочется понять, вот если банк сейчас пойдет к одному, потому что у него высадится, соответственно, скоро проверка НБУ и увидит там недосуженный резерв еще куча нарушений, допустим. Mm -hmm. Ну смотри, как бы, да И что мы будем это... с ним Просто Банк реально мы готовы были капитализировать. Либо присоединять, либо продавать. Теперь вот такая хрень случилась. Мы ожидаем, может быть, эффект негативный на нас. Но зачем это делаем? Костя, mm -hmm. смотри, это то, что мы обсуждали с тобой. Смотри, какая ситуация. Мы не могли не отреагировать на эти санкции. Мы держали это до последнего, пока там э, э, они не вступили в силу что-то еще не произошло и так далее. Поэтому вопрос как бы... Но не не реагировать никак мы не можем, потому что это предписывается законом. Было совместное совещание с э, этими, скажи мне, большими, и со всеми, со всеми, да, были определены какие-то шаги. Мы договаривались, что за этот период времени есть два варианта, да, вернее, уже у вас оставался один. Либо присоединение, либо самоликвидация. Вы должны были определиться с этим с мамой. Это первая часть. Параллельно ты мне сказал о том, что... Поддержите, пожалуйста, там неделю. Возможно, нам удастся в санкциях что-то поменять. Ну, позиция не, ну просто он... мы, мы, поменять не, не можем, просто пока реакции никакой нет. Я просто я, я хочу понять, какая позиция НБУ. Просто мы здоровый, нормальный банк сейчас начинаем просто мочить. Мы не, у нас, Кость, это за пределами нашей компетенции. Я знаю, что вы обсуждали... Но есть ранее... ВТБ, понимаете? Я просто хочу понять, что будет к ВТБ, к позиция НБУ. То есть вот мы не можем... То есть там э, перевод активов и пассивов, там э, оно в ноль не слопывается. Вот Мы деньги ему дать не можем. То есть, вот, вот что смотри, делать? Мы смотри, просто... смотри посмотри, если говорить о Банке Москвы, заблокированы акции, потому что собственностью Банка Москвы российского являются акции. Они заблокированы. Все остальные операции вы можете делать. Значит, как вы... Значит, вы можете сейчас заняться внутри чисткой баланса, то есть, сделать прощение там субдолга, прощение всего не через капитал, а через прибыль. Схлопнуть там то, что схлопывается, разницу, условно говоря, перевести на баланс к вам, например, да, ну, там, те, те планы, которые мы... Что, вот, ты просто говоришь, какая позиция НБУ? Позиция НБУ относительно Банка Москвы, мы же ее обсудили. В моем понимании было только два варианта. Делать что-то с этим указом Национальный банк не может. Да, плохо, да, зачем, но без вариантов. Ну просто да? э -э -э нам переводить активы в пассивы, то есть там будет дырка в этом балансе, кто будет ее закрывать? В общем, вопрос. Но ну туда денег понимаете? давать не будем сейчас. То есть мы не можем переводить активы и пассивы со слопанием э, всего. Тем более, что любой пассив, он по-любому сейчас от, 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 отольется. У нас, будет со мной, у нас будет сразу банк станет. Какая у, у вас перелета. там дырка? Я просто вы, вы уже дырку посчитали? Ну смотри, какая дырка. Если дырка ликвидности, есть дырка капитала соответственно. Просто клиенты могут сейчас оттекать начать. Они уже немножко оттекают. Просто банк может скоро встать. Зачем мы вот это все делаем? Просто нужна какая-то нормальная взвешенная позиция. Вы сказали, допустим, что нормальных поскольку собрания акционеров было, мы капитализируем, хотя бы мы его зачищаем, резервы там будут. 74% кредитного портфеля. Да мы не можем, акции заблокированы. Но ну тогда ему ну, ну, вейвер надо, потому что через год, условно говоря, э, как бы ВТБ будет правоприемником БМ, потому что BM сливается большой. И тогда, я не знаю, тогда вейвер на нарушение нормативов, потому что прецедент вообще просто. Я прошу, боюсь, просто я хочу понять, какие э, как, э, мы банковская группа, ваше мнение по поводу банковской группы. -го мы просто топим банк, вообще ничего не делаем, соответственно, и к нам не будет никаких претензий. Все, тогда это вариант. Но у нас просто еще могут быть оттоки, даже если мы на это пойдем. И второй вариант, это нам дадут выговор, нарушение всего на на год, например. Вот, чтобы будем нарушать там и всякие, хотя хотя бы так, чтобы никто не потребил, геров создавать там и так далее. Вот, как-то бумагами мы как выкупим кредитный, например, и будет там как какая-то ликвидность поддерживаться. Поэтому здесь мы можем только тебе советовать или искать с вами вместе какой-то выход. Если ну, хорошо, вы... давай, давай тогда сделаем следующее. У тогда просьба ни с кем тогда пока это не обсуждать. Я хочу, чтобы тогда, может быть, мы на пятницу договоримся, я приеду Москву, тогда посадим. И Приезжай. я получу Давайте. еще какие-то сигналы, и тогда... Сядем и будем это обсуждать. Я тебя и ждала. Я ни с кем ничего не обсуждала. А, ждала, что ты приедешь и скажешь, какие водные ты получил, какие у нас могут быть варианты. Ну как я пока давать... водные такие, что э, как бы в России можно поговорить с банком на предмет того, что и какое-то решение. Вот. Они, у меня пока нет видения у Москвы. В Москве большая обида на этот счет я могу сказать. Пока это такое Не смотри, знаю, но, что изменится за два дня сейчас. С точки, с точки зрения банка, я тебе еще раз говорю, что мы готовы там на какие-то там, э, скажем там, прикрытия глаз, да, но э, до, как, нам надо понимать э, степ бай степ что мы делаем. Просто сказать, что мы ничего не трогаем в течение двух лет, вот пускай оно законсервировано будет, а я боюсь, что вы тогда еще больше потеряете, потому что, э, по крайней мере, я не знаю, какой там портфель, но, но та его работающая часть, которая есть, она может скоро прекратиться в Воздух. Понимаешь? Не, ну мы просто можем взять этот портфель на аутсорсинг и пытаться с ним работать в конце концов.